не оставишь ты меня. Отец любимый и родной, благодарю тебя. Твое имя воспою, тобой я восхищаюсь, и тебе лишь одному мой вокруг я молюсь. Я поклоняюсь тебе, Бог мой, тебе я руки поднимаю. Всемогущий ты святой, любимый Бог, сколько знаю, и моя сила и спасение. Когда ты понимаешь, кто ты есть в Боге, понимаешь свою идентичность, понимаешь свою ценность, это меняет полностью перспективу вообще не только служения, а твоей жизни и всего твоего взгляда.